Первая аудитория гиперживая. Не видел ни одной пары пассивных глаз. Все очень заинтересованы. Люди готовы драться за свой успех. Второе, что мне понравилось, это абсолютно невероятный диапазон того, чем занимаются люди. То, что мне не понравилось, но это не было для меня открытием. Большинство еще не готов бюджет на 2019 год, а уже февраль, и это большинство почти 80%, ты понимаешь, что, ну, сори, это недопустимо. Введите простые правила. Выучить английский, Читать по одной хорошей бизнес-книге в неделю, ездить на главные профильные мероприятия в мире по вашей специфике. Следить лично за топ-10, топ-20 людей и компаний в вашей отрасли, в мире, которые вас вдохновляют. И каждый день делать базовые вещи, связанные с финансами, с управлением людьми, с продуктом, с потребителями, с маркетингом и так далее. Если держать ритм и делать это каждый день, то можно создать что-то невероятное. Create whatever, создавай что угодно, что угодно, но создавай.